Друзі, моє вітання. Американський президент Дональд Трамп вважає, що санкції Європи проти Росії недостатньо є жорсткими. Під час розмови з журналістами президент США заявив, що він готовий вводити санкції, але є. Умова санкції, які вони водять, не є достатньо жорсткими. Я готовий вводити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що роблю і я сказав Трамп. Це от, власне, одна з останніх таких заяв щодо санкційного тиску на Росію. А от щодо Білорусі тут доволі цікава стратегія вибудовується у нової адміністрації Дональда Трампа, адже е, США знімають санкції з білоруської авіакомпанії, і навіть е, роботу посольства США е, передбачається е, до, щодо свого е, прод... Відновлення роботи посольства США у Білорусі передбачається тим часом Лукашенко. відпускає 52 політичних бранці. Що за стратегія Омерики? Яка стратегія не знаю, у мінська в цьому контексті? щодо, мабуть зближення з Сполученими Штатами Америки? Все це буде фокусі нашої розмови з нашою спікеркою. Це Наталія Радіна, головний редактор сайту Харти 97. Пані Наталію, я вас вітаю. Добрий день. Ну, я нагадаю нашим глядачам, що Америка зняла санкції з білоруської авіакомпанії Белавія. І про це особисто заявив спецпредставник президента США Джон Кол, який прибув з візетом до Мінська. Власне про це повідомляє прес-служба Лукашенка. Також за його словами США дуже хочуть нормалізувати відносини з Білоруссю. Крім того, він нагадав про телефонну розмову Трампа з Лукашенко, коли лідер США був в літаку на Аляску перед зустрічі з Путіним. Тут цитата: зняття санкцій з Белавія, про яке ми зараз. на цій зустрічі оголосили, це якраз тільки початок. Пані Наталі, поясніть, що це за початок? Початок чого? Що за стратегія нині вибудовується? Нет ніякої стратегії. Це совершенно очевидно. Є тактические шаги. Uh, на данном этапе мы видим, что идут переговоры между властями США и Беларуси относительно uh, обмена заключенных на снятие санкций с режима Лукашенко. Если бы это была стратегия, то США были бы в первую очередь заинтересованы в изменении ситуации в Беларуси и в усилении давления на режим Лукашенко. Сейчас мы видим, что даже в условиях войны... России против Украины, они пытаются вести переговоры и улучшают отношения с главным союзником России в этой войне, режимом Лукашенко. Но какая здесь логика, логика какая здесь стратегия? Здесь скорее тактика. Я сторонник простых объяснений, да, это непростой ситуации, да, скорее всего, Трамп заинтересован в получении Нобелевской премии мира, и поэтому он сейчас предпринимает усилия по освобождению политических заключенных в Беларуси. Напомню, что такой прецедент был совсем недавно, когда власти США договорились с диктатором Никарагуа Артега об освобождении 223 политических заключенных. Это было в 2023 году. И э, Трамп, хорошо зная об этом Кейсе э, Джозефа Байдена, видимо, решил, что он может сделать больше, да, и еще в обмен на это получить наконец-то вожделенную премию, о э, которой он так мечтает. Поэтому uh, я бы рассматривала вот сегодняшние вот эти uh, попытки задружиться с Лукашенко исключительно с этой позиции. Uh, для нас, белорусов, это на самом деле неплохо, да, потому что все-таки освобождает людей. Хотя, конечно, это трудно назвать освобождением, это скорее принудительная депортация, да, то, что мы сейчас наблюдаем. Uh, очень важно сейчас спасти этих людей на самом деле, да, и даже вот пускай они не могут сегодня оставаться на территории Беларуси, вынуждена их вот, вынуждены находиться в эмиграции, но тем не менее все-таки это спасает их жизни, потому что условия в белорусских тюрьмах чудовищные. И мы знаем, что уже очень достаточно много политзаключенных, это уже порядка 10 человек, а может быть гораздо больше, умерли в заключении в белорусских тюрьмах то что США предлагают в обмен на освобождение людей да, пока кардинальным образом не помогает режиму Лукашенко вот сейчас мы наблюдаем что намерены сделать США да, открыть посольство в Минске и снять санкции с авиакомпании Белавия это не означает полеты Белавия да, то есть, в, возможно, они будут летать в США там, через территорию России, но они не смогут летать в Европу. А это главным образом то, что нужно для э, белорусской авиакомпании, потому что она терпит огромные убытки э, из-за санкций, именно потому, что белорусские самолеты э, с 2021 года, из-за введенных Евросоюзом санкций, не могут летать э, в европейские страны и через территорию Европы все, что они, вот эти снятия санкций со стороны США приведет к чему, они смогут, да, закупать самолеты, но это вот при условии, что у них будут деньги, да, закупать комплектующие, которые им необходимы, это совершенно понятно, да, и для авиапарка Белавия, и для самого Лукашенко, да, потому что мы знаем, что у него боек там в каком-то таком неважном состоянии, ему не хватает там запчастей. Ну и третье, программное обеспечение для самолета. Другое дело, что, конечно, освобождение только 52 политзаключенных в обмен на снятие санкций недостаточно. Нужно было добиваться освобождения большего количества людей. Потому что мы видим, что торг продолжается, и следующее, что, скорее всего, будет требовать белорусский режим, это снятие санкций с белорусского калия. А это главный экспортный, собственно, товар, да, и который крайне необходим для поддержания белорусской экономики в ну, каком-то таком нормальном состоянии. Но опять же, снятие санкций только со стороны США без Евросоюза, это не спасает ситуацию для белорусского режима. Угу. Понятно. Наталья, нагадайте, может, если я что-то вспомню, когда была, скажем так, первая хвиля освобождения политических в'язнів, как раз в этой хвиле был Сергей Тихановский, Тоді, з боку Сполучених Штатів Америки, ну, великих якихось так жестів, виді зняття санкцій ми не бачили. На цій хвилі, звісно, що життя кожного важливе, кого Лукашенко запроторив заграти. Але, скажімо так, серед тих, хто були звільнені в цій хвилі, не було, скажімо, так, великих козирів, як це було в першій хвилі. І при цьому тут ми бачимо з боку Америки певні кроки вже робляться. Тож якось ну, доволі дивно це відбувається. Ну а, ми ж не знаємо, о чому ведуться переговори. на самом деле, все же за, проходит за закрытыми дверями. Правда, вам никто не скажет, да, ни белорусские власти, ни американские, о чем они могут договариваться. Но я обратила внимание на заявление министра иностранных дел и премьер-министра Литвы, которые сразу же последовали после заявления США, что они намерены снимать санкции с Белавии, открывать посольство в Минске. И Кестутис Будрис, и Ругинени, новый премьер-министр Литвы, заявили о том, что они не намерены снимать санкции с белорусского каля, несмотря на, то, что, несмотря на э, просьбы и давление со стороны э, американских властей. Это значит, а у меня была информация еще э, буквально там месяц назад, два месяца назад о том, что американцы давят на власти Литвы, необходимости снятия санкций с белорусского калия. Для чего это нужно? Для того, что белорусским властям при снятии санкций со стороны США на калий крайне необходим литовский порт Клайпеда, через который вот этот калий будет далее экспортироваться. То есть сегодня проблемы Беларусь-калия из-за санкций главным образом связаны с необходимостью, конечно, обновления оборудования, с потерей рынков. Uh -huh. да, и, и потери удобных вот логистических путей для для удобрений и эти, вот то что они пытаются говорили что переориентируют вот эти грузы Клайпеды на услугу да, российский порт ну на самом деле этого просто пропаганда, потому что не так все просто, да, то есть это удлиняет этот путь, плюс в российских портах не очень жалуют белорусские товары, они для них конкуренты, и, собственно, сегодня российские калии с успехом в огромных количествах идет как в Индию, так и в Китай, и им там конкуренты в виде белорусов совершенно не нужны. Угу. Скільки ще політичних в'язнів э, знаходяться э, за ґратами через режим Лукашенка? Як довго він може, скажімо так, от розтягувати цю процедуру торгу з, з, з Америки чи з Заходом, в цілому? Довго, Довго, тому що політзаключених дуже багато. Ну, вот от 1300-1400 тисяч заложників, да, так він називає білоруських політзаключення, це правда, а на самом деле їх кілька разів більше, тобто до 10 тисяч чоловік. Потому что фамилии всех политзаключенных мы не знаем. Да? То есть очень много людей оказались в тюрьмах, они no name для нас, для медиа, для правозащитников, потому что родственники боятся сообщать информацию о том, что они в тюрьмах. Их запугивают силовики. Все правозащитные организации и независимые медиа Беларуси признаны экстремистскими, и, соответственно, если они с нами связываются, это значит уже связь с экстремистами и новый, и, собственно, тюремный срок даже для того родственника, который вот с нами связался и сообщил эту информацию. Плюс угрожает, что условия в тюрьме будут еще хуже, если человек будет признан политзаключенным. Поэтому политзаключенных очень много. И если даже освободят 1300 человек, на что я очень надеюсь, да, то есть мы знаем, что в тюрьмах продолжат оставаться еще тысячи политических заключенных, политический климат в стране не изменится, это совершенно ясно, и э, будут, власти будут брать все новых и новых заложников. Угу. А, паня Наталья, не вы не вот, расцениваете, скажем так, Такое сближение, спробы сближения Сполучених Штатів Америки с Минском как раз не в контексте э, бажания Дональда Трампа отримати Нобелевскую премию, а саме все спробы відірвати якраз Мінськ Минск от Кремля. Ну, пускай сначала оторвет Россию от Китая, да, и вот мы на это посмотрим, и тогда я поверю, что они смогут оторвать Лукашенко от Путина. Но это смешно. Ну, понимаете, это смешно. Я слышу разговоры про «давайте оторвем Лукашенко от России», Ну уже лет 30 ну, на самом деле, я же уже старый опытный журналист, да, я работаю с 97 -го года. И всегда шли вот эти разговоры о том, что белорусского диктатора надо отрывать от России, вот он способен на самостоятельную политику, вот сейчас мы будем с ним торговать, вот мы будем, не будем против него вводить санкции, будем его приглашать, будем с ним разговаривать, и, возможно, будут какие-то реформы. Ничего этого не было. Режим Лукашенко держится на поддержке со стороны Кремля. Лукашенко – агент не буду не знаю как виталий портников утверждает что он там агент там фсб до да, до этого там кгб СССР. я не знаю я не, я не видел архивов но то что это абсолютно пророссийский политик абсолютно зависимый от россии да ну, ну это очевидно Понимаете, uh -huh. поэтому и в 2020 году он смог удержаться только благодаря, благодаря поддержке страны России. И в 2022 году мы увидели, что он не в состоянии а, вообще никак противостоять Путину, да, и отдал территорию Беларуси а, фактически под военный плацдарм российский, да с которого наступали российские войска в Украину и летели много месяцев ракеты. Сейчас мы видим, что они летят через белорусское воздушное пространство, как в Украину, так уже и в Польшу. Да, ну, ну, ну как он его оторвет от России? Вот мне очень интересно это посмотреть. Тим паче, що зараз на території Білорусі знаходяться російські війська, адже проходять тривають військові навчання білорусько-російські під назвою захід 2025 Багато військових експертів говорять, що навчання якраз може бути маскуванням під наступ, тільки напрямок поки що не зрозуміли Україна чи країни НАТО. Хоча ми вже бачили, як доволі масово російські БПЛА залітали в Польщу, намагались їх атакувати. а нещодавно давно і кадри, як установки іскандер у бік Польщі були розгорнуті. Яка у вас думка? Пані? Наталю щодо оцих військових навчань, це суто ну не знаю погрози такі. А ми можемо і піти на країни НАТО. Чи дійсно тут маються якісь підстави говорити? Що це ну репетиція під наступ перед потенційним наступом? Демонстрація на да репетиція перед uh, послідучим наступленням. Я іменно так к этому отношусь потому что во время uh, війни не проводять учения совершенно очевидно, что то, что они сейчас отрабатывают, это вот и прорыв к Калининграду с захватом Сувалского, Сувалского, коридора, да, то есть фактически нападение на Литву и Польшу, использование ядерного оружия да, и ракет средней дальности, орешник, да, это, это то, что они намерены предпринимать в будущем. Знаете, здесь не надо вот, надо очень легко, как бы оценивать это буквально, да, то есть вот мы все время ищем какие-то подтексты, вот они нам хотят что-то, вот нет, вот так есть, так есть, да, то есть смотрите правде в глаза, да, если они это репетируют, если э, вот такой сценарий учения, значит они намерены предпринимать такие действия в будущем. Mm -hmm. И внимание, что это не обязательно должно происходить во время учения, да, это нападение на Украину произошло после белорусско-российских учений «Запад-2021», они тогда назывались, да, потому что в декабре 2021 года начались, в январе закончились, российские войска не вышли. Точно так же эти учения могут быть просто способом накопления, поводом для накопления военной техники на территории Беларуси и российского, российских военнослужащих. Угу. А я от пані Андрію, не знаю, чи проводилися якісь заміри, соціологічні опитування, якщо це можливо, щодо білоруського населення і білору... безпосередньо цивільного, так і військового населення. Наскільки готове спроможне білоруси долучитися до потенційних військових дій, як там, не знаю, загрозу, скажуть там, з боку НАТО? Чи готові долучатися люди до лав Збройних сил? Ну, Ніякої соціології в диктатурах немає. Да, то есть вы должны понимать, что никто вам правду не скажет, если вы людям будете звонить по телефону, задавать вопросы, или будете стоять на улице, задавать вопросы. То есть поэтому про социологию забудьте, ее просто не существует при авторитарных и диктаторских режимах. Мы можем сказать просто по своим настроениям. Да, вот я журналист, я много общаюсь с людьми, я вижу там статистику читаемости независимых сайтов. Да, я могу сказать, что белорусы не поддерживают эту войну. Да, вот по моим ощущениям, по ощущениям моих коллег. Вот. А, и, конечно же, белорусские военнослужащие да, не рвутся в бой да, и, конечно, бы не хотели идти в Украину с оружием в руках. И очень надеюсь, что если все-таки будет отдан такой приказ, они не смогут от него отказаться, что большая часть людей все-таки белорусов сложат оружие будут сдаваться в плен. Ну, це єдина стратегія, яка возможна для них в цій ситуації, якщо вони хочуть остаться людьми, угу. а щодо, скажімо так, стану армії Білорусі станом на 2025 рік, ми можемо що зазначити? Наскільки вона не знаю, посилилася, змінилася за час повномасштабного вторгнення в Україну? Адже на території Білорусі тренувалася як російські війська, так і приватна ця військова компанія Вагнер. Мабуть, досвід теж армія Білорусі якийсь чималий отримала. Конечно, они постоянно участвуют в учениях, да, они просто не прекращаются на территории Беларуси, они постоянно проходят на всех полигонах, начиная с 2022 года. Безусловно, военных обрабатывают идеологически, да, то есть это, это есть, мы не будем этого отрицать. Но я очень надеюсь, что все-таки вот есть какой-то иммунитет, да, у беларусов относительно вот этой пропаганды, да как он был, собственно, у многих белорусов даже в советские времена, да, вот еще в советской армии. То есть, ну, я, я же сама из семьи военнослужащего, я знаю, что, ну, что такое политзанятие, да. Ну, сидишь, ты должен записывать вот это вот, вот эту чушь, которая там тебе политрук говорит, да, про там, коммунистическую партию и идеалы, да, ну, ну, никто же в это не верил. Да? То есть я очень надеюсь, что примерно так же сегодня белорусские военнослужащие воспринимают то, що їм говорять нинішні політруки? Угу. Пані Наталі, на останню хотіла таке от питання поставити. Ви вже зазначили, що з вашого особистого спілкування, вашого оточення, складається враження, що якраз переважна частина населення Білорусі якраз не підтримують війну Росії проти України, і тут в мене виникає питання: а якби. А, Відбулася ну аналогічна військова операція, як це була з РДК Легіоном Свободи Росії в контексті там Курщини, Белгарщини. А якби от пол Каліновського щось аналогічне не знаю, там проводив в контексті якихось прикордонних з Україною регіонів Білорусі? Як Ви вважаєте, населення Білорусі охоче б долучалося до полку Каліновського аби постати проти режиму Лукашенка? Якщо пол Каліновського да, будуть будуть розвивати Да, то есть это часть, конечно, вооруженных сил Украины. Если это действительно станет серьезной такой воинской частью с большим количеством людей, у которых будет все необходимое, бундирование и вооружение, если их будут готовить к наступлению на Беларусь, и они войдут таки в Беларусь, то я убеждена, что, конечно, да, большая часть населения будет только приветствовать калиновцев. И белорусская армия, я надеюсь, тоже поддержит. Угу. Но для этого нужно сделать из полка Калиновского серьез, серьезную военную силу. Угу. Почула пані Наталію, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо у вас лишились якісь питання, чи уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагала нам у цих складних аспектах розбиратися наша спікерка. Це головний редактор сайту Хартія 97 Наталія Радіна. Пані Наталю, дякую за те, що ви прийняли наше запрошення. Дякую, вам, Ольга.